Друзья, рад приветствовать вас на сегодняшней встрече. Меня зовут Виктор Коренев и я проведу вам обзор компании Mighty Target. Перед презентацией хочу всех поздравить с успешным стартом. Старт состоялся. Сейчас отрабатываются, тестируются все наши сервисы. По, по мере готовности сервисов мы будем объявлять в чатах. Все ролики, которые мы записываем по установке и выполнении заданий все ролики, которые по поводу всех сервисов, по выводу средств, по настройке аккаунта и так далее, будут готовы в ближайшее время. Уже масса роликов у нас есть, они выложены на YouTube, они даны в чаты, поэтому разобраться можно здесь пошагово, сложного абсолютно ничего нету. Итак, сама презентация. Значит, по, будем говорить сразу о маркетинг-плане и в конце презентации о заработке на выполнение тех заданий, которые здесь есть. Компания у нас испанская. Эта компания представляет собой рекламную платформу, на которой рекламодатели выставляют свою рекламу, и пользователи данной системы просматривают ее, зарабатывая на этом определенную сумму денег, в зависимости от того, какую сумму выставил рекламодатель за выполнение того или иного задания. по видам дохода. В компании у нас есть 5 видов дохода. Достаточно немного, но эти все, все 5 видов дохода доступны абсолютно каждому человеку. Будь это новичок, который придет сегодня в компанию, скажем так, с земли, да, с офлайна и начнет здесь разбираться и зарабатывать. Или это уже опытный пользователь интернета, который зарабатывал на подобных программах ранее в интернете. Или это будет лидер, руководитель структуры, которому в первую очередь будет интересно здесь размещение рекламы о том бизнесе, который он ведет в интернете. И как дополнительный заработок он рассматривает данную площадку еще как дополнительный источник дохода. Итак, что же это за пять видов дохода, которые предлагает нам компания Mighty Target? Это реферальная система, причем реферальная система здесь ежемесячная когда за каждого вашего приглашенного, приглашенного вы получаете ежемесячный реферальный бонус, помимо остальных бонусов. Следующий э, вид дохода это структурный бонус, э, вернее, это, это бонус прямых продаж, следующий это структурный бонус, э, это бонус от выполнения заданий и бонус э, кубвол, или можно назвать это по-простому лотерея. Значит, зарабатываем мы здесь, начиная с бесплатного пакета, у нас есть уже один вид заработка. Это реферальное отчисление, это бонус прямых продаж с первого поколения, то есть с людей, которых вы сюда пригласили. То есть вы пришли на площадку, попробовали зарабатывать здесь деньги и в случае, когда вам понравилось, понравился данный вид заработка, вы позвали сюда своих знакомых, то есть которые будут выполнять определенные задания и вместе с вами зарабатывать эти деньги и вот с того момента когда вы их сюда позвали у вас начинается уже выстраивание структуры на бесплатном аккаунте пока это будет ваше первое поколение и начиная с покупки платного пакета вы будете получать бонус прямых продаж уже с трех с четырех или с пяти поколений в глубину вашей структуры то есть в этом бонусе прямых продаж Неограниченная первая линия. То есть это не бинар, это не, не тринар, не матрица. Это обыкновенный многоуровневый маркетинг, когда все ваши приглашенные выстраиваются в вашу первую линию или называется это первое поколение. Приглашенные ваших приглашенных становятся во вторую линию и так далее до пятого поколения в глубину. Бонус прямых продаж в компании начисляется. При покупке рекламы на Кубвол, при покупке баннерной рекламы или при покупке монет. Значит, давайте более подробно его разберем. Вот здесь на слайде мы видим начисление на 5 линий в глубину и видим с вами стандартную схему, которая называется 5 на 5. То есть когда у вас в первой линии 5 человек, во второй линии 25, в третьей 125 в четвертой 625 и в 3, и в пятой линии у вас 3125 партнеров. То есть вот при таком идеальном положении вашей структуры ваш потенциальный доход составляет 5606 долларов. На каждой презентации мы говорим, что эта схема она идеальная никогда не бывает, потому что у кого-то есть там два приглашенных во второй линии там может быть 10 или 20 там или три приглашенных и так далее. Но если мы здесь работаем и на постоянной основе выполняем задания, а именно мы занимаемся каждый день приглашением новых пользователей здесь и новых партнеров, то естественно наша первая линия растет в ширину, а от этого у нас растет и вторая и все последующие линии. Вот на сегодняшний день уже видно по структуре, у кого есть 50, 100, 150, 200 партнеров в первой линии, уже можно отследить, какое количество партнеров у них получается в пятом поколении. То есть там получаются достаточно солидные деньги. И пусть основная масса сейчас, которая сюда зашла, это примерно 60% бесплатных пользователей, в компании маркетинг построен таким образом, что любой бесплатник, который сюда сегодня пришел, он зарабатывает на выполнении заданий и рано или поздно ему необходимо будет выбрать, определиться с выбором пакета. И с этого момента он уже является полноценным партнером компании, перед которым открываются остальные виды заработка. По бонусу с прямых продаж, Значит, если мы покупаем в зависимости от пакета, у нас начисляется на 3, на 4 или на 5 линий в глубину. С первой линии мы всегда получаем с вами 5% бонуса от любой покупки, независимо, купил человек монеты или он выставил баннерную рекламу или поставил рекламу на Кубвол. Со второй линии мы получаем от 3% до 4%, с третьей от 2% до 3%, с четвертой 2% и с пятой линии 1% от каждой покупки, которую здесь совершил ваш реферал пятого поколения. Следующий бонус это структурный бонус. Здесь мы более подробно остановимся. Когда вы определились с выбором пакета, вы его приобрели в компании, у вас открывается первых два платежных центра. То есть, по сути своей, это традиционная бинарная матрица, которая у нас есть на 15 линий в глубину, где есть левая нога и правая нога, и заполняется она сверху вниз, с переливом слева направо и с динамичной компрессией снизу вверх. Заполняется она всей командой, то есть это в которую входите вы, в которую входят ваши приглашенные и в которую входят приглашенные вашей верхней спонсорской линии. С того момента, когда у вас заполняются первые пять линий вашей бинарной матрицы, у вас откроется третий платежный центр. И вы будете иметь возможность развивать еще одну так называемую ногу, то есть еще один платежный центр на 15 линий в глубину. Каждый из вас будет вправе решать работать в двух платежных центрах, работать в трех или работать в каком-то на выбор из них. У нас есть в кабинете настройка, куда сделать основную работу, куда пойдут наши приглашенные партнеры, в зависимости от того, куда вы видите, кому нужна помощь, в какой ноге. И в любой момент вы можете переключить направление ваших партнеров, направление перелива в ту ногу, в которую вам будет нужно. То есть это является основным отличием от традиционного бинара, который предлагает большинство компаний сегодня, где обычно одна нога из двух это спонсорская нога, в которую проваливается на бесконечную глубину масса перелива от верхней спонсорской линии, и где человек, получивший этот перелив, абсолютно ничего не зарабатывает. Потому что у него нет противовеса во второй ноге. Обычно левая нога спонсорская, правая ⁇ это та нога, которую ты должен строить, в которую ты должен приглашать людей и которую ты должен развивать сам. И вот если эту ногу ты не развиваешь, ты не получаешь ни копейки, даже если у тебя там 100 тысяч партнеров в левой ноге, но они не твои а партнеры, твоих спонсоров, ты не получаешь ничего. Вот здесь разница будет в том, что любой человек, который пришел сюда с верхней спонсорской линии, вы получаете здесь такие же самые начисления, как получают ваша верхняя спонсорская линия. С единственной разницей, что если это ваш приглашенный сюда стал, то вы имеете помимо структурного бонуса еще и реферальные отчисления каждый месяц. Если это стал чужой человек, то есть человек ваших верхних спонсоров, вы получаете за них только структурный бонус. Реферальные уходят наверх. И здесь, здесь в таком направлении компания поступила абсолютно правильно. Потому что человек, который пришел, здесь приходит очень много новичков на такие виды маркетинга. И пока они научатся здесь работать, пока они научатся строить команду, структуру, верхняя спонсорская линия, делая перелив, под этих новичков помогает им разобраться, как это работает, и впоследствии эти новички, которые приобрели себе здесь этот опыт работы, они уже делают перелив в глубину под этих партнеров. Это называется замешивание структур на языке сетевиков, и вот это очень эффективно работает. С момента, когда у вас заполняется с первой по десятую линию и на этот момент у вас есть уже 5 лично приглашенных партнеров, вы начинаете получать дополнительный бонус с 11 по 15 линию. То есть традиционно это 10 линий в глубину. На следующем слайде мы поговорим о распределении структурных процентов. Будет 1%. И если у вас уже выросла команда и люди начинают становиться с 11 по 15, по 15 уровень, в ваши платежные центры, то достаточно всего 5 лично приглашенных для того, чтобы получать с них тоже бонус. Вот на данном слайде мы сейчас рассматриваем один из пакетов. Это пакет Титан, при котором вы получаете 6% от каждого партнера, который стал и заполнил свободное место в, вашем, в вашей структуре. И вот здесь уже от выбора пакета будет зависеть ваш ежемесячный доход от объема выполненной вам работы, от объема первой линии, от объема от ширины первой линии будет зависеть ваш ежемесячный доход. Заработаете вы здесь 10, 20, 50 или 100 тысяч. Здесь есть доходы гораздо больше, которые показаны на слайде при определенной стратегии работы здесь. Значит, следующий бонус это у нас бонус за выполнение задания бонус самые легкие, задания самые простые и зарабатывать здесь будет абсолютно легко. То есть каждый из нас, который пришел сюда и приобрел себе один из предложенных компаний пакетов, он является уже рекламодателем. То есть сегодня партнер купил, допустим, минимальный пакет и он уже может выставлять здесь свои задания каждый день. И вот здесь задача каждого партнера компании это каждый день выставить свое задание, чтобы дать э, возможность людям его выполнить и заработать те деньги, которые вы поставите за выполнение этого задания. Естественно, когда каждый партнер ставит здесь задание, э, то заданий всегда будет много. На сегодняшний день это, эти задания сейчас шлифуются, тестируются. Э, и э, Окончательно, уже когда будет, будет проверка, когда будет работать без боев, это выполнение заданий, постановка заданий, с этого момента основная масса партнеров начнет их выставлять ежедневно. Поэтому работы здесь хватит всем, и задания у нас выставляться будут в течение суток, так как партнеры у нас есть из разных часовых поясов, у нас есть из Европы, есть из Канады, Америки партнеры, есть из... России, в России больше всего часовых поясов, то есть можно в любой момент зайти на сайт и там будут размещены задания, которые можно выполнить. И те люди, которые сегодня придут зарабатывать сюда какую-то небольшую сумму денег на выполнении заданий, они могут заходить на сайт много раз в день и каждый раз, когда заходить, выполнять какое-то количество, которое есть на этот момент доступно для выполнения. Задания у нас выставляются, и цена за задание выставляется у нас в монетах, и люди, которые выполняют эти задания, они получают за это монеты. Что такое монеты? Монеты это единица внутренней валюты, скажем так, только в рекламном плане. Заработанные монеты можно будет обналичить в компании. Там есть свои условия, они абсолютно простые и доступны каждому. Есть монеты покупные, можно покупать монеты. Эти монеты только для рекламы. И те монеты, которые вы заработали, вы можете их обналичить в компании, либо вы можете их потратить на ту же рекламу, которую вы будете выставлять на этом сайте. То есть в первую очередь обращаю ваше внимание, что это рекламная кампания. То есть это рекламная платформа с массой инструментов для продвижения любого вида бизнеса. То есть это не просто какая-то кликалка, какой-то букс, где люди привыкли, вот, вот пришел, а, здесь тоже можно накликать пару долларов в день. И вот он сидит 20 часов в сутки и кликает эти пару долларов. Друзья, у каждого из нас есть... Одна или две компании, которые мы ведем, у кого-то есть 22, у кого-то есть 100 компаний, в которых он участвует. И вот здесь, пожалуйста, выставляйте рекламу любой компании, в которой вы есть. Продвигайте ее на YouTube, продвигайте ее на социальных сетях. Дальше у нас будет добавляться еще больше сервисов для продвижения. И это у нас только первая фаза при старте, когда мы можем зарабатывать на выполнении заданий в социальных сетях и можем зарабатывать на Кубволе о котором сейчас будем говорить. Дальше будет сервисов больше и вариантов заработка у нас, естественно, будет еще больше. Будет вторая фаза к зиме и будет к весне еще одна фаза, третья фаза компании, где будут добавляться все новые и новые рекламные ресурсы, а значит новые задания и, опять же, прибавка людям, которые пришли сюда просто зарабатывать на выполнении заданий. Следующее это у нас Кубвол. Кубвол это та же самая лотерея. Рекламодатель выставляет здесь свое задание, выбирая любой э, кубик, и люди, которые придут сюда, их выполнять эти задания. Они нажимают на вот эти цветные кубики. Каждый день можно будет здесь нажать 20 кубиков и выиграть определенную сумму монет в зависимости от того, какой приз э, за просмотр кубика э, будет выставлен. Вот здесь на Кубвол, если мы э, выставляем задание на какую-то социальную сеть, там, на несколько сетей, на YouTube. Это выполнение заданий простого плана. То есть поставить лайк, например, под видео, посмотреть это видео, там, подписаться на канал или добавить в избранное. Это если касается YouTube. Пролайкать страницу, фотографию, сделать репост, поделиться публикации и так далее, это на социальных сетях добавится в группу, там масса будет у нас, вернее не будет, а уже есть масса заданий, которые мы можем выставлять. То здесь на Кубволе мы выставляем с вами свои сайты, свои блоги, свои страницы захвата и так далее. То есть человек нажимая на кубик он, он попадает на ваш блог, он попадает на сайт или попадает на вашу подписную страницу, страницу захвата и так далее. Там будет стоять таймер 10, 10 секундный, Человек посмотрел ваш сайт, если понравилось, он перешел туда дальше, например, по ссылке, чтобы более полную информацию получить. Он увидел сверху, у него появилась зеленая галочка, что сайт просмотрен. Он нажимает кнопку закрыть и выигрывает то количество монет, которое стояло на том или ином кубике. То есть все достаточно здесь просто, но кубик, он всегда, вот те компании, в которых были подобные кубики, в них очень хорошо продвигать ваши блоги, видеоблоги, ваши сайты, страницы захвата. Здесь очень хорошо работает вот это продвижение. Поэтому для, реклам... для рекламодателей это еще один вид продвижения их бизнеса. И для людей, которые будут выполнять это задание, это еще один вид заработка. Теперь же смотрим виды пакета, которые есть в компании. Их всего Шесть. Есть бесплатный вход, есть пакет, вернее не вход, а пакет бесплатный, есть пакет 30 долларов, золотой пакет, есть пакет платинум за 75 долларов, есть пакет титан, самый выгодный, мы на нем, на нем сегодня более подробно остановимся, он стоит 150 долларов, есть пакет кристалл за 500 долларов и пакет даймонд за 1000 долларов. То есть, на любой вкус вы выбираете себе тот пакет, который будет соответствовать вашим запросам в первую очередь как рекламодателя и вашим запросам как строителя сети, как руководителя структуры и так далее. Давайте более подробно разберемся. Значит, на, что нам дает бесплатный пакет? Бесплатный пакет нам дает возможность приглашать сюда людей и зарабатывать 5% реферального бонуса. Также на бесплатном пакете мы можем выставить с вами одну свою социальную ссылку. Что такое социальная ссылка? Это ссылка на какой-то ваш ресурс. Будь это ваш сайт, блог, будет страница захвата, или будет это какая-то страница в соцсетях, или это будет видео на ютубе и так далее. То есть что-то одно вы сюда можете уже поставить, попробовать и посмотреть, как это работает. Вот. Выставить количество монет, которые вы хотите здесь заплатить за выполнение этого задания. Монеты в компании у нас приобретаются. У нас есть несколько вариантов, несколько пакетов которые в принципе удовлетворяют тот спрос, который на сегодняшний день вам нужен в развитии того бизнеса, который вы будете здесь ставить на раскрутку. И на бесплатном пакете у вас есть возможность выполнять задания, посещать кубвол и зарабатывать монеты. И уже начиная с платных пакетов, вы можете эти монеты обналичить в компании, выводя их на карту. В компании есть своя карта Visa. В конце этой недели она будет доступна уже для заказа. Стоит карта у нас 30 долларов. И на карте есть своя реферальная система на 5 уровней вниз. То есть вы будете зарабатывать по доллару за каждую карту, купленную вашими партнерами на 5 поколений в глубину. И уже с момента, когда вы определились с пакетом, если вы выбрали себе пакет Gold, вы начинаете получать 4% уже начиная с первой по десятую линию глубины вашей структуры. Дополнительно вы получаете 1% с 11 по 15 уровень, когда у вас есть уже 5 личных приглашенных, которые определились с пакетом. Реферальный бонус у вас здесь 10% и начиная с платных пакетов вам будут начисляться ежедневные бонусные монеты для того, чтобы вы за эти монеты могли поставить себе дополнительную рекламу. Каждый день. Все заработанные монеты с этого момента вы можете обналичить в компании за минусом 20 процентов. По количеству ссылок, которые вы можете поставить здесь на раскрутку, вы уже можете поставить не одну, а три ссылки. И с момента платного пакета у вас будет доступен. В Facebook магазин, у вас будет доступен персонализированный сайт и вам будет доступен перевод монет между пользователями вашей структуры. Пакет платин 5% уже вы получаете с первой по десятую линию, пакет титан вы получаете 6% с 1 по десятую линию и 1% дополнительно с 11 по 15 линию в глубину реферальные здесь уже отличаются от пакета Gold. На платине вы получаете 12,5% ежемесячных реферальных отчислений. И на пакете Титан вы получаете 15% реферальных каждый месяц с каждого вашего лично приглашенного партнера. Монеты вам здесь насчитываются на платине 60 монет каждый день и на Титане 135 монет, которые вы можете потратить на рекламу здесь, на постановку заданий которые будут выполнять остальные партнеры нашей компании. Обналичивать заработанные монеты вы на пакете Platinum можете за минусом 15%, и на пакете титан за минусом 10%. И вот здесь уже для рекламодателей эти пакеты становятся интереснее, потому что на пакете Platinum у нас есть возможность выставлять сразу 10 разных ссылок на разные социальные сети, там, на разные каналы YouTube и так далее можно поставить на кубвол несколько своих там сайтов, блогов и так далее. На всех пакетах у нас доступный, доступен заработок на просмотре рекламы на кубволе и доступен, доступен Facebook магазин, доступен персонализированный сайт и доступен перевод монет. Для рекламодателей, для владельцев компаний, для владельцев проектов для лидеров с большими структурами есть два отдельных вида входа это кристалл за 500 долларов и даймонд за 1000 долларов и здесь отчисления по структуре отличаются только на начиная с 11 по 15 линию здесь уже эти люди будут получать не 1 процент а соответственно полтора либо два процента структурных начислений Реферальные здесь также, как и на пакете Титан 15% в месяц. И вот уже насчет рекламных ссылок э, и ежедневных монет. На пакете Кристалл вам ежедневно будет доступно 540 бонусных монет. И на пакете Даймонд 1250 бонусных монет. И заработанные монеты здесь можно обналичивать на пакете Кристалл за минусом 5%. И на пакете Даймонд вы без процентов обналичиваете в компании все монеты которые вы здесь заработали каждый месяц вы можете выставить сразу 75 социальных ссылок на пакете кристалл и 200 ссылок на пакете даймон то есть вы можете прорекламировать здесь 200 или одновременно каждый месяц 200 ваших рекламных ресурсов то есть это очень выгодное предложение для людей которые занимаются сетями по обмену трафика, по арбитражу трафика и так далее. Также здесь доступны все функции, которые мы перечислили на более дешевых пакетах. Давайте проведем небольшое сравнение по доходам в зависимости от выбранного пакета. На этом слайде у нас показаны доходы с пакета Gold за 30 долларов. И в нижней таблице у нас показаны доходы из пакета Титан за 150 долларов. Значит, в первой колонке Network бонус, то есть структурный бонус, вы получаете с каждого своего партнера, партнера, вернее не своего, а с каждого партнера, который пришел в вашу структуру, вы зарабатываете доллар 20 с каждого купленного пакета за 30 долларов. С каждой платины 3 доллара и с титана 6 долларов. На пакете Титан вы зарабатываете уже с каждого вашего золотого, это доллар 80, ровно на 50% больше. С Платины, соответственно, 4,50 и с Титана 9 долларов. Разница будет очень большая в реферальном бонусе. Когда вы получаете либо 10% реферального бонуса или 15%. На пакете Голд вы получаете за каждого Голда ежемесячно 3 доллара, а на пакете Титан за того же самого голда вы получаете 4,50. На Титане это выглядит следующим образом. На голде вы получаете с Титана 15 долларов, и на Титане вы с Титана получаете 22,50. И вот здесь на каждой таблице в самой нижней строчке есть общий потенциальный доход с одного платежного центра. Напомню, что у нас их здесь три. И каждый из вас здесь выберет, какую сумму на выходе он хочет здесь зарабатывать. Либо это будет сумма в 10 тысяч долларов, либо это будет сумма в 70 тысяч долларов с каждого платежного центра. Отдельно конференции мы будем делать для людей, которые будут заходить на Diamond пакет, на кристалл пакет. Там доходы существенно отличаются от тех пакетов, которые, на которых мы сегодня сделали ударение и соответственно объем работы там тоже будет отличаться и информ...